Сколько их там гадов летало. Это же ужас один. И ночью, как это все люди дома, дети маленькие, старики, больные люди разные, да, спят. Просто люди спят. И вот такое делать. Кто такие вещи делает? Я говорю, я проснулась, 23-го был сильный гул. Но было прохладно, я рамы закрыла. Ну и больше я уже не спала. Был гул, потом были бахи. Потом я уже сидела в телефоне, но я не видела этой информации. Я сидела в Ютубе, в ТикТоке, и этой информации я не видела. Это уже утро, мне позвонил знакомый всем утра. В этом доме кто живет? Дочка. Дочка, зять. Сьогодні ночі дуже було гучно і ще раз хочу сказати, що наше мирне місто, ми бачимо, що ну, ніяк це не, не можна назвати воєнним об'єктом. Да? Ну ніяк, от, ну, от ніяк, навіть без яке на так що, що всі розуміли і наші мешканці розуміють, що будемо так говорити, що луплять вони і по мирним об'єктам, і це дуже-дуже погано. Тобто місто Сьогодні вночі, мабуть, не спав ніхто до ранку. Оксана так точно определила, куда попала. Говорят, его сбивали. Двигатель он лежит от него. Где, где? на балконе. А, надо снять это. Ну, суш.